«Салют Победе» – так называется акция, которая проходит в Одинцовском районе. Она посвящена 70-летию со дня окончания Великой Отечественной войны. Почему она идет именно сейчас, зимой, за 5 месяцев до Великой даты, расскажем далее. Винтовка 1938 года, настрел гильз и копия того самого Знамени Победы, которое было водружено на Рейхстаге. Сегодня эти символы вручали селу Ершовское. Не город-герой, но мест воинской славы, связанных с Великой Отечественной войной, и здесь едва ли не больше, чем на фронтах самых ожесточенных боев. Поэтому эстафета стартовала именно в Ершовском. А дальше по другим значимым местам. Каждую неделю атрибуты Победы будут менять обладателя. Посмотреть, показать всем жителям Одинцовского района, чтобы не только, например, в апреле и в мае отмечать День Победы, 70-летие, а стартовать с декабря месяца, и чтобы каждое поселение, каждый житель увидел массу мероприятий, которые будут проходить в честь наших победителей. Символы Победы будут не просто путешествовать по району. Каждое поселение на пути эстафеты готовит собственную программу. От концертов и встреч с участниками тех боев до киносмотров и исторических реконструкций. Это свидетельствует о том, что мы всегда будем помнить о тех товарищах, которые сложили свою голову, защищая нашу Родину. Эстафета «Салют Победе» завершится в Одинцове 5 мая большим гала-концертом. А после творческая делегация отправится в Белоруссию, где посетит памятные места, посвященные событиям Великой Отечественной войны. Зоя Апостольская, Мария Волкова, Новости 360.